декламирует Бог. Маленькая серенькая мучка, что в углу живет и не видать ее. Только писк и шорох еле слышно. Видит всех и очень хорошо. Никого не трогает, не смеет. Может, кто погладит, не бежи. Если вдруг захочет, то успеет и за сыром, колбасой, но не спешит. Не умеют по полу пред всеми, так что произвольно, только на показ. Просят крошек, иногда вылазят, но настроясь по привычке на отказ. Впрочем, жизнь у нее совсем не сера. Солнце в жизни есть, и яркий его свет. Лучшие поля у мышки — это вера. Пусть пока их у нее и нет. Серенькая маленькая мышка, норка но славна, как прекрасен мир. Только вот порой мне непонятно, как нам жить пола среди котов и пола черных дым. Ну а так ей все вполне понятно, что к чему, кто как и кто кого. Ведь из норки маленькой все видно. Только всем по правде все равно не утащит жирную сметану и не будет с ними водку пить. Но готова им сказать, хоть клоуном я стану, если сможете меня вы полюбить, но не станет. Серая ее шкурка дорога, с алмазом не равнять. Умненькая серенькая мышка хочет, Но да не каждый сможет взять. Только тот, кому с веселым писком прямо в руки рада побежать. По сезонам будет смена шкурки, полиняет, вырастет опять. Это просто шкурка, оболочка а внутри ей нечего гонять. Может быть погромче, понаглее, шорох явственный днем и в тиши ночной. Маленькая серенькая мышка, то с огнем не сыщешь, только не с метлой. Маленькие серенькие мышки, много вас, и мышеловка, как судьбой, ничего. Встречайте жизнь смелее, каждый обретет однажды свой покой. Звук сталкивающейся галактики я слышал ее его голосе, когда она мне говорила Зачем взорвалось солнце, разлетелось, и теперь темно, лишь отдаленный свет воспоминаний Вселенной тьму пронзит, чтобы навсегда погас. Так, он, Хочется заплакать от любви, сердце переполнено тобой. Болью отзывается в груди нераскрытых чувств, скупая доля. Ну хорошо, что у меня была привычка снижать пафос какого-то момента такими речами. Про сердце. «Я разорву мое сердце на части, чтобы не так сильно болело. Я хотел, чтобы ты была моим счастьем, только ты этого не хотела. А в жизни, может, не все так плохо, и вместе нам предстоит дорога». И осталось у меня три стихотворения. Я мог бы поставить статус все сложно, но так бы я, наверное, себе полистил. Для все сложно нужно движение, а не безмолвие душевных могил. Для все сложно нужно хотя бы что-то, хотя бы обидел или изменил. Ничего такого и близко нет. Вспоминаю все дела и слова, и говорю себе уже с раздражением: да что с ней такое, что за дела? Подруги говорят мне, она странная, говорят мне, мы не знаем, что с ней. Открой глаза, живи дальше, это главное. А она, раза разотри и забей. А нежность всю куда выброси? Любовь беспредельна только к ней. Правы, наверное, дорогие сестры, говорящие мне, плюнь не забей. Возможно. Да только кости вросла она. Сердце ею стучит, хоть убей. С первым утренним вздохом имя ее произносится. Какой уж тут разотри и забей. Я зависаю в режиме ожидания, с надеждой в каждый приходящий день. Уже не раз она возвращалась. Попробую дождаться и теперь. Янтарь глубокий и живой. Пусть нет в нем радости весенней, но потому он и другой. Как старец веком умудренный сидит и смотрит на детей веселья полных, увлеченных, а для него важней покой, впитал он мудрость, море смолы, слияние света сохранил. Весна не может длиться вечно. Осенний свет я Называется симпатично краля. Ми гуляли засніженим вечором по каневу. В одній із кав'ярень лунало рандеву океанів. Коли б Петро дістав пляшку Шубіна, я сказав то паливо, але він мене заспокоїв, сказавши, що копи у цьому місті свої люди. Потім до нас підійшла симпатична краля. Вона попросила спалахуйку. Ми їй дали вогню, а потім запитали, Канев'янко, як тебе звати? Вона не розбірувала, проводила, промовила Браля. Що? Перепитав, перепитав Петро Галя, тоді перепитав я. Але втіна <свісно> вона ще раз сказала ту фразу. Коли казала, я заспокоїв Петра та вказав поглядом на її бейджик офіціантки. Так, у тієї панянки красувалася ім'я Валя. До речі, вона була вічлива краля. Зараз я буду читати свого дешевого телефона. Називається Ташинкарка. Ташинкарка має файну дупу. А хто в курсі чому не приїхав сьогодні Чупа? Де гастролює зараз цей сучасник класик? А правда, що він з Віктором Ющенко влітку, коли Конікови їздить на пасіку. А з Істриком він листується на Фейсбуці. Його фейс вже узнають столичні киці. Отак, От друзі. <плес> Дух, що тіло рве до бою, рве за послуг щастя і волю. Він живе, він ще не вмер, ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло, бо гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився та ж вчора розповився, його власні силі йде. І простується міцніє, І пішить Туди, де дніє, словом синім, мов трубою, мільйони з собою, мільйони радо йдуть, бо усе голос духа чуть, голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких По верстатах сніг. По містах недолі сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття. Не ридать, а здобувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьми поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, Покатилася лавина, іде в світі тая сила, щоб бігу її спинила, щоб за силами молоди розбиняють. Отак сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до хати, а я собі у буряні. Молюся, Богу, і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було? Ягня, здається, веселилось. і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло. І дах підпалило. Дивлюся я не ягнята, не вмав. Не мої ягнята. Даю, побачите, дивлюся на свою хату, не, вма... не мав в мене хати. Ні дав мені Бог нічого. І хлинули сльози. А дівчина, що при самій дорозі, недалеко біля мене. Ось збирала <правда> <правда> та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала. повторяла мои слезы и поцеловала. И все снова на свете стало моё. Бачьте, пожалуйста. Никто не помнит. Нормально все. Закончим. Дякую. Холодна, как глаза врага, холодна. Пережишь? пережишь твои глаза под тенью сомкнутых век, из них не брызнут никогда потоки маленьких век. Ты не сможешь вернуться мне уже никогда, дед холодна, обрывок проводов выше. А. Друг женщины разные. Бывают, как вина искристые, белые или красные, бродящие или гристые, десертные вина, крепленные, или ликеры сладкие. Бывают они округленные, наоборот, гладкие. Бывают, как и бывают, как мед, гром, или коктейли, холодная взвесь, коньяк или шампанское. Кто их поймет? Хотя говорят, что даже умные есть -то. Только все оказалось пустым, все запахи, сороки, вдохи, все растаяло. Дамы и дыры, и полоска увалится. Вот вот Иисус был, как человек среди прочих из пустых. Они его, а он не понимает их. Среди болотных вод родник журчит как соль. Туман густой, весь лес погружен. Ночная мгла окутала весь лес. Великий ужас, пустого до пусть в моем сердце сгущается тьма, я знаю, рассветный не близок час. Еще потерпеть, выдержать, все не зря, сказать, знаю, верю, я перенес, Бог спас.